Відразу попрошу наших глядачів поставити лайк, прокоментувати, підписатися, тому що це відео дуже важливе. Пане Романе, це в Москві горить приміщення державного конструкторського бюро сухого, де розробляють літаки серії су. Що це є за ДКБ, Наскільки воно справді важливе для Росії? Будь-яке конструкторське бюро оно держатель определеної документації, держатель некоторых механізмів. контроля, усиления, модернизации. То есть это, это практически центральный орган, как мозг в направлении, допустим, производства и эксплуатации любых сил, любых средств поражения, но ну, если это в военной отрасли говорится. Потому уничтожение КБ – это практически как выстрел в голову. Так вот, в России продолжается, то есть усиливаются эти национальные внутренние силы, которые начинают работать по военным объектам, начиная, причем спектр очень большой, начиная от партизан Мальцевой, заканчивая освободительными армиями республик, на которые будут распадаться Российская Федерация. Работают все, причем, скорее всего, в режиме свободной охоты, то есть кто-то где-то что-то находит военное и пытается нанести поражение. Где-то это наглядно видно. Где-то не очень, но вот вот такого, так, так, такие кадры эпические, конечно, они греют душу и самому сопротивлению российскому. Нам мы прекрасно понимаем, что есть внутренние определенные процессы, которые запущены, запущены уже, они работают. Но это нанесение, конечно, серьезного удара самой инженерно-технической мысли российской и отрасли российской. Пан Романе, і в ніч на 14 червня в безпрецедентна кількість безпілотників летіла по території Судської Федерації. Вони заявляють про 80 безпілотників. Левова тотальна левова частка цих БПЛА летіло в напрямку Ростовської області. 70 дронів туди залітало. Куди вони рухалися? Кажуть, що там є аеродром Морозовськ. І от власне там в Ростовській області в Морозовську ворог тримає свої су 34 су 24 су 24 м. По Морозовскому мы наносили удары еще в 2014 году, тогда точки У применялись, так как именно с этого аэродрома в основном начинались авиационные удары по Донбассу. Еще в 2014 году, российские имеется в виду, естественно, выполняли боевые задачи, пока мы могли достать своим вооружением. А сейчас уже дальность туда больше 100 километров, конечно, точка У не дойдет. А, да, Нептуном Непту сильно там не наворотишь Один из вариантов это использование а, кассетных боеприпасов, либо кассетных типа АТК, но это должно быть разрешение на 100 -мильные или 300-километровые М39, М39А1, либо кассетные, либо большое количество дронов. Но россияне говорят, что сбили там 70-80 дронов, можно предположить, что где-то до сотни дронов выполняла боевую задачу, половина как минимум прошла и нанесла поражение. Там находятся сборные полки тактической авиации Су-34, Су-24, Су-25, вертушки. То есть это довольно-таки такой серьезный аэродром. Он, он находится в тылу как раз юго-востока нашей страны, в тылу у российских войск на юго-востоке нашей страны, и он оптимально именно его оптимально использовать практически для большинства направлений, для Запорожского фронта, для Восточного и россияне естественно его на полную используют, потому один из вариантов вот тот, тот который мы сегодня предприняли, то есть поток до сотни беспилотников в одну точку, ну а реально, конечно, накрывать такие аэродромы надо атакамсами Для чого і нужны, в принципі 300-кілометрові касетні боєприпаси, типу Атакамс? Водка раз для таких ударів. Пане Романе, і по півночі нашої країни, по кордону, що відомо, є і підтвердження ударів, і свіженькі влучання. Про що говоримо? Про Шебекіно і Білгородська область. В першу чергу в Шебекіно є потужний приліт. кажуть, що ліквідували офіцерські склади ворога дві ракети Хаймерс, і також ураження по їхній. Комплексу серйозному санцепіок і підтвердження удару 11 червня. Там теж дуже потужно пролетіло. 18 кілометрів від кордону з України нас посілок Борисовка. Наскільки я пригадую, ми з вами говорили, що в Борисовці вони тримають свій весь командний пункт. Основної даєте Барісовка скорішого робота наші ліба Головне управління розвідки, ліба сили спецоперації до да розвідалі. Дальше дали координаты для Хаймерсов. но ну, это ракета М-31, она достает до глубины 80 километров. То есть и идет уничтожение российских тылов, той группировки, которая сейчас находится на территории Украины в районе, в районе Левцов и Волчанск Харьковской области. То есть после разрешения работать хотя бы даже этими то есть хотя бы этими ракетами с Хаймерсов М-31 наносится серьезное поражение. Хотя там э, параллельно работают наши э, дроноводы, то есть большое количество дронов сейчас э, уничтожает российские тылы на российской территории. Начинает и в ПВ дронов, и заканчивая э, баба еги заходят, э, минируют э, танкоопасные направления, заходят дроны практически до оперативного уровня, до 150 километров под прямым управлением. Ребята научились развешивать целые механизмы ретрансляторов, то есть дорожки, вдоль которых идут дроны и выполняют боевую задачу. Потом собирают, то есть креативят. Россияне ничего с этим сделать не могут, так как система радиоэлектронной борьбы не успевает отреагировать на большую глубину. То есть как только этот радиогоризонт проходится, с помощью ретрансляторов дальше идет выполнение боевой задачи уже в глубину. Потому комплексный подход к уничтожению тылов противника сейчас он виден, артиллерия работает, работает авиация наша, работают ракетные войска и, и дроны, то есть оператор дронов выполняет свою задачу. Пан Романе, ну і, звичайно, згадаємо про ракетную атаку по территории Украины на 14 червня. Наверное, снова ж таки, Ця реакція можливо кремля так на підписання угоди про яку ми ще будемо говорити так звану гарантію безпеки. Суть тому що летіло 31 31 комбінована атака з 31 безпілотника і ракет. Не все на жаль збили. Ісходя із якщо розложити їх по направленням і по. модификациям и по типам э, неплохо отработали. ПВО неплохо отработало. Уничтожены все 17 беспилотников российских. В основном на заходе они там попытались где-то поболтаться, но их добили. Э, то есть все 17 отминусованы. Из 10 ракет Ха-101 уничтожены 7. То есть, в принципе, 70%. Ну, не лучший, конечно, показатель, но тем не менее неплохой. 70% крылатых ракет было уничтожено. Проблема большая с баллистикой. У нас... Э, из-за отсутствия противобаллистических комплексов, из-за его, из его малого количества. Россияне примерно представляют, где стоят те ЗРК, которые могут перехватить баллистику, и они бьют баллистическими ракетами в, друг, в другие точки, в другие локации. Пропустили четыре Искандера и одну, один, один кинжал. То есть есть эти проблемы. Знаем прекрасно, постоянно запрашиваем наших партнеров о передаче нам достаточного количества этих комплексов.